Вітаю вас, шановні запорожці, на телеканалі «Алекс» – програма вніполітіки. Сьогодні у нашій студії експерти Тихомірова Ганна Володимирівна, директор Запорізького навчально реабілітаційного центру Орієнтир, і Ульянов Валерій Сергійович, директор центру професійної підготовки. Доброго дня. Шановні експерти, хотілося б з вами поспілкуватися з такою. Важливо з приводу такої важливої проблеми, як професійна адаптація, професійна орієнтація дітей, які мають певні проблеми зі здоров'ям, певні вади. Але перед тим як розпочати нашу бесіду, я би запропонував вам переглянути сюжет, який підготували наші журналісти. Хочете зрозуміти, як ми бачимо світ? Візьміть файл, згорніть його в четверо і подивіться крізь нього. Так діти з вадами зору говорять про свою проблему. А ця проблема, до речі, дуже актуальна. Кожну хвилину у світі одна дитина стає сліпою. 80% випадків сліпоти можна було уникнути, коли б пацієнти вчасно отримали необхідне лікування. Лікарі України і всього світу занепокоєні тенденцією тотального порушення зору у населення і звертають увагу на те, що треба починати піклуватись про збереження свого зору саме раннього. Років середня освіта для дітей з вадами зору в нашій області представлена єдиним закладом запорізьким Це навчально-реабілітаційним центром інтернатом Орієнтир. Тут діти не лише долають свою хворобу, а й навчаються, знаходять друзів, отримують професію і можливість щасливо жити. Для багатьох дітей центр Орієнтир став справжнім промінцем світла як у прямому, так і у переносному значенні. Я хочу сказати спасію бабусі, що вона мене сюди привела. Якщо б вона не привела мене, я будь було ні. обижен. А так я просто счастлив, потому что я нашел свою хорошую, добрую школу. Она учит к доброте относиться хорошо к людям. Звісно, першочергове завдання зберегти і відновити зір. Це досягається завдяки спеціальним учбовим планам і програмам, що розраховані на 12-річне навчання і цілому медичному комплексу із сучасними офтальмологічними приладами. Наш кабінет розчитан для дітей з нарушеним зрінням. Діти два рази в рік приходять і проходять програму по оздоровленню. Наша апаратура практично має той же набір, який в серйозних частних організаціях по встановленню зріння. говорять, коли доля чогось лишає, вона обов'язково дає щось інше. Так замість зору багатьом дітям вона подарувала талант. У центрі Орієнтир цим талантом пишаються. Навіть відродили стару радянську традицію на зразок дошки пошани, переможці конкурсів, олімпіад, талановиті художники-співаки, відмінники у навчанні мають можливість потрапити до галереї кращих учнів. Проявити себе має можливість кожен, адже в центрі діє багато гуртків і спортивних сетей. Педагоги розуміють, яка на них лежить відповідальність, допомогти дітям повірити у свої сили і здібності, навчити їх спілкуватися, зробити все можливе для їх інтеграції у соціум, а в деяких випадках навіть компенсувати дефіцит батьківської ласки. У 2011 році тут відкрився блок для сліпих дітей, який завдяки друзям з Німеччини вже має навіть власний принтер Брайлю. Для того, щоб допомогти випускникам з майбутньою професією, з 2012 року почав діяти центр професійної підготовки. Анкетування учнів виявило інтерес до перукарської справи. Тож тепер діти з захопленням утримують цю спеціальність. Мені би, тут дуже подобається, тому що здесь різні методики обучення, то тобто, теорія, так і очень много практики. Ми учимося. и плетению, и делать разные и элементы причесок, и целые прически. Девочки из более младших классов очень ждут того, чтобы тоже уже прийти работать в этот кабинет. Вот более младшие классы приходят к нам посмотреть, поучиться, поспрашивать, попросить совета какого-то. Мы помогаем делать прически, стрижки на разные вот наши школьные праздники какие-то. У планах открыты специальности ландшафтный дизайн, квиткар, флорист. Учни старших классов отримают навыки классического масса. Сажу зупинятися на досягнутому в центрі орієнтир не збираються. Планують відкрити підготовче дошкільне відділення, реконструювати спальний корпус, створити самостійний учбовий корпус і корпус для початкової школи, актовий зал, кімнату психологічного розвантаження, спортивний майданчик. Хоча тут може постати проблема розширення площі, якої, на жаль, центр не має. Увагу будуть приділяти й розвитку екотерапії. До речі, власний екоцентр став своєю рідною родзинкою орієнтиру. Він відкрився нещодавно, а нараховує вже стільки мешканців і має навіть практичні результати. Перший врожай цибулі і Петрушки для шкільної їдальні, вирощений при безпосередній участі дітей. Ідеологія екотерапії заключається в тому, щоб навчити чоловіка, рінка жити в гармонії з природою. А взагалі можна сказати, що наші діти вони... Вот говорят, это дети с особенными потребностями. Они действительно очень необычные. Они чрезвычайно добрые внутри. Они очень талантливые. Они прекрасно поют. Они с вдохновением читают стихи, выступают на сцене. И когда детям говоришь, дети, у нас будут гости или у нас будут зрители, нужно подарить добро. Они это делают с большим удовольствием. Дуже хочется, чтобы по центру дети в впевнено крокували у великий світ, щоб залишили ту чистоту і віру в добро, яку їм прищеплювали, щоб завжди вірили у свої сили. Хочеться, щоб з боку суспільства на всіх людей з вадиму зору чекали толерантність, підтримка, небайдужість, адже бачити світ можна не лише очима, а й серцем. Шановна Ганна Володимирівна, у 2011 році на різних телеканалах Запоріжжя, всієї нашої області пройшло декілька сюжетів про те, що відкрито новий напрямок з підготовки дітей, які мають певні вади. Ну, особливо це стосується дітей, які або повністю незрячі, або дуже погано бачать. Будь ласка, розкажіть, яким чином цей проект втілюється в життя і що наразі відбувається з цими дітками? Эти дети замечательно себя чувствуют в нашем учебно-реабилитационном центре. Действительно, в 2011 году наше учебное заведение открыло блок, блок для слепых детей. И шестеро воспитанников уже обучаются во втором классе нашего учебного заведения. Они имеют возможность узнать не только учебную программу через обучение по бралю, а также получить полную социализацию, медицинское обслуживание, реабилитационные услуги. То есть дети понимают и родители понимают, есть проблема, но есть люди, которые помогают им в решении их проблемы. Ага, Полностью не людей. А вот когда эта дитина выходит на улицу, ее кто-то сопровождает, или поруч с ней есть собачка-поводир, каким чином эта дитина адаптирована до жизни в навколишнем среде в нашем месте? Ну, у нас наши воспитанники, у них такой режим посещения учебного заведения. Одна только девочка остается на ночь. То есть круглосуточное пребывание в нашем учебном заведении. У других родители привозят на начало учебного дня. И дальше по графику работы учебного заведения, то есть завтрак, учебные программы, э, тихий час у детей, затем реабилитационные услуги. И вечером родители забирают этих детей. То есть э, здесь, да, естественно, прогулки детей, естественно, внешкольная работа. По учебному заведению сопровождают наши воспитатели. Вот, я нещодавно бачу, у вас есть девчонка, яка дуже гарно співає. И колись мы до вас приезжали, и она спевала песню а нещодавно еще ее бачив на вокзале. Вона куда съехала, мабуть, якийсь конкурс, чи що, це таке, Это наша що це звездочка, бывает. это наша Алиночка Приступа, которая является победителем международного конкурса детского творчества "Мечте на встречу". И, естественно, ее это наш. Не золотой, бриллиантовый голос нашего учебного заведения. И так уже случилось, что она достойно представляет наш Запорожский край на всевозможных концертных, конкурсных программах. Поэтому наверняка ее куда-то пригласили, и она... з мамою У мене є таке питання. Ми були десь років зо два, зо три у Польщі, і бачили, що люди, які мають певні проблеми з зором, вони повністю адаптовані до навколишнього середовища. І вони працюють і викладачами, і працюють вони в різних сферах і послуг, і вони себе повністю реалізували в в цьому житті. Наприклад, у нас навіть був викладач, який прийшов і читав нам лекцію. При цьому він використовував і Тор і використовував проектор і так далі, читав нам лекції з приводу того, яким чином можна адаптувати людей до з такими потребами до навколишнього нашого цього сьогодення, до нашого буття. Валерий Сергеевич, чи є у, у вашего навчальному центре ось такая возможность в вашему професійному центре, такая возможность, чтобы научить людей жить в нашему Ну Сама идея создания подобного центра в нашем учебном заведении, она и прослеживала главную стратегическую цель – социальная адаптация, улучшение социальной адаптации. И когда мы определяли вообще направление этой работы что исходили прежде всего не только из, конечно, желаний детей, но и из возможностей чисто медицинских показаний. И поэтому вот тот, то направление, которое избрано, а сегодня это в основном это парикмахерское искусство, это моделирование причесок, это моделирование даже одежды вот в данном случае ландшафтный дизайн значит у вас такой значит читцы есть такие мы такие сейчас подойдем к этому делу, да. так вот определение подобных направлений э, говорило о том что дети вообще э, эти дети вот как мы их вообще сегодня называем что они в общем-то отличаются от обычных детей тем что у них есть определенные проблемы с со зрением определенные проблемы в медицинских показаниях, но они э, имеют свой более красочный внутренний мир. И благодаря вот этому видению они избирают то направление, которое им ближе всего. Таким образом и было избрано это направление профессионального обучения. Сегодня мы готовим парикмахеров-модельеров. У вас только рабочие специальности, или вы даете и базовую оситу, чтобы потом дитина отримала высшую оситу? Естественно. Мы начинаем с данного направления, парикмахер-модельер модельер, как таковое, как направление профессионального обучения, мы через два года даем ребенку лицензионную уже профессию. То есть он получит свидетельство кабинета министров о том, что он парикмахер-модельер. То есть он сразу может и ты працеваться писать, Конечно. Он идет и может устраиваться на работу, и мы, в принципе, лучшим детям, которые себя в этом деле зарекомендуют, мы, конечно же, отработаем и устройство на рабочие места. То есть а, у вас есть какие-то домовленности у нас, або нас, договоры да, с у, с, у, у нас с фирмами. есть, у нас есть определенные наметки, есть определенные, в общем-то, направления на этот счет. Те же дети, которые захотят продолжить образование на более высоком уровне, скажем, для повышения квалификации в этом направлении, они могут избрать для себя целую серию учебных заведений в нашем городе, скажем. Это тоже высшее училище моды и стиля, по договору с которыми мы работаем. Это коммерческий приватный университет, где есть соответствующее отделение. Таким образом, это только начало профессионального направления по парикмахерам. Что касается отработки стратегии дальнейшей, мы на сегодня, проведя анкетный опрос среди учащихся, Видим, что у них очень разнообразные увлечения. И вот то, что вы сейчас называли одно из направлений ландшафтного дизайна, это как раз и вышло из анкет. Это вышло из пожеланий детей, которые, в общем-то, захотели. Ну, скажем так, мы провели анкетный опрос, где 95% учащихся приняли участие в этом опросе. 50 из них, вот из тех 8 девятиклассников, которые пока еще только подходят, потому что у нас программа обучения рассчитана на 2 года. старшие классы начали. Мы предполагаем, что вот э, профессию парикмахера осваивают у нас дети 10 и 11 класс. К 12 классу они уже получают профессию, продолжают обучение. А 8 и 9 класс это у нас, так сказать, перспектива. Вот мы их рассматриваем с точки зрения возможного участия в этом проекте. И вот мы провели среди анкетирования, анкетирование там 95% учнівцев вирозили бажання продовжити, скажем, получение какой-то професії. Серед них 50% це отлять таки, парикмахер, а 45 лаш-дизайн. Таким чином, ми сьогодні вже, от Андрія Володимира, а працювати да, відкрити спеціальність лаш- А скільки дітей у вас навчається в класі? В кожному класі приблизно, тому що в інтернеті я читав, ну, різні речі пишуть. Звісно, про кожну школу пишуть і взагалі пишуть, наприклад, і про Вашу школу про орієнтир пишуть про те, що дуже гарно що невеличкі, да там класи, не багато маленькі класи, мало дітей навчається, але в той же час є, наприклад, діти, до яких там більш гарне ставлення є діти, до яких менше там гарне ставлення. Також як негативний такий момент казали, що важко добиратися до школи, тому що далеко знаходяться транспортні розв'язки. Ось хотілося б почути вашу думку і ваше бачення з цього приводу. В нашем учебном заведении обучается 266 воспитанников. Из них 96 человек – это социально защищенная категория. Значит, по поводу того, как добираться в наше учебное заведение, мы школа областного подчинения. То есть единственный центр интернат в области, который дает образовательные, реабилитационные услуги детям. Поэтому, естественно, дети приезжают не только с районов нашего города, а также и с районных... Они центров. И проживаете, Они у нас харчуете, да. И пятиразовое, великолепное пятиразовое питание. Подвоз детей. Не ставилась такая задача перед администрацией организовать подвоз детей. Потому что родители э, у нас... Э, Среда. И в воскр... пятницу это отпускные дни. А в эти дни дети могут вернуться в свои семьи. Поэтому у вас и на 12 руки растянута программа. Программа растянута на 12 лет еще и потому, что учитываем особенности здоровья детей. Да, мы учимся по общеобразовательной программе, стандартная общеобразовательная программа, Но учитывая то, что у детей проблемы со зрением, зрительный нерв не может из-за болезни… Зрительного... Отклонение, да. да. Перенагрузку мы детям не можем давать, поэтому у нас 12-летнее образование. А программы все государственные стандарты выполняются. И все дети в старших классах, они идут в профессиональные университеты? Есть допрофильная mm -hmm. у нас подготовка, и к допрофильной подготовке у нас относится э, такая профилизация, как классический массаж. То есть дети получают по окончанию нашего учебного заведения, получают навыки именно и по, этой, по этому профнаправлению. И следующее лицензионное направление это то, что говорил Валерий Сергеевич, это наше парукарское справа, парикмахерское дело. Yeah. И в плане у нас третья профессия, вторая лицензионная, это дизайн ландшафта. Ну, это, фактически, вы уже будете, как колледж, готовить. Это вы уже ну, подходите до... Очень хочется пройти до да, до этих высот, конечно, хочется очень. Там, конечно, есть проблема в аттестации, скажем, в лицензировании на уровень колледжа второго уровня аккредитации. Но в данной ситуации мы рассматриваем эти возможности, как возможности, во-первых, скажем так, чисто профориентационного вначале образования для детей. Вот в прошлом году, мы в этом году получили лицензионное право на подготовку. То есть мы теперь можем выдавать свидетельства не только нашим учащимся, но можем еще и работать по заказу, скажем, областного центра занятости. Можем готовить переподготовку и подготовку безработных в этом направлении, давая определенный уровень заработка, вернее, ну уровень финансовой помощи нашему интернату. То есть mm -hmm. это деньги, которые идут на развитие материальной базы. Для того, чтобы мы сделали э, следующую специальность ландшафтового дизайна, нам, конечно, нужны еще и помещения. Количество подготовленных специалистов по лицензии – это 15 человек у нас, право такое. Мы на три года эту лицензию получили по парикмахерам. Открывая ландшафтный дизайн, э, видимо, откроем чуть больше. Мы с Анной Владимировной советовались, думаю, что это будет… Группа группа в 30 человек. Звідки кошти? Вот, для того, чтобы открыть и, Режит. скажем, перукарскую справу, для этого треба какие-то кресла, для этого треба те же самые да, ножницы. Да. Иного, все, это все, это закладывается. Это, это, это закладывается. Да. да. Это область вам, вас, вас поддерживает? Да, мы да, конечно. прямо в областного подчинения. А какая-то спонсорская помощь? Или от батьков? Помогают. И батьки да помогают. И спасибо им большое за это. И очень много небезразличных людей, к счастью, и в нашем городе, и в нашей области, в перечне наших друзей, таких надежных партнеров, это комбинат «Сапорожсталь». И спасибо Ростиславу Шурме, помогли решить нашему учебному заведению такую важную задачу, как ограждение территории. Мы находимся на набережной, ну, понятно, Но, что... Известно, там поручей, мосты будуют, и люди идут их почивать. Да, это и, и делается зона такая общедоступная, зона отдыха для горожан. Конечно, нас это не устраивает. Выгул собак – это больная тема, досух молодежи на набережной. Поэтому, конечно, нас это не устраивает, и мы обратились к народному депутату Евгению Григорьевичу Карташову он вышел на Запорожь-Сталь и совместными усилиями мы поставили ограждение. И сейчас, имея уже закрытую практически территорию, уже можно думать о реконструкции спортивной площадки, о каких-то э, площадок отдыха, э, думать о э, благоустройстве территории. Буквально недавно на телеканалах, а также и в интернете, и в засобах массовой информации, прошла такая информация, что в Днепропетровске один инвалид, Який був на колясі, він подав позов до суду з приводу того, що він не міг потрапити до аптеки. Чи не виникають ось такі проблеми? До речі, він виграв цей позов, і зараз аптека зобов'язана зробити такий вихід, ага. як має бути, і е, якраз і обласна рада, і обласна адміністрація Дніпропетровська звернула увагу на цю проблему і переробляють і пандуси, і сталі там, де потрібні пандуси. Чи нема ось такої проблеми в ваших випускників? Що вони вийшли з вашого, скажімо так, навчального? У закладу, в якому все добре, все під рукою, все знаходиться там, як там, де воно має бути. Є світло таке, яке має бути. Вчителі звертають увагу таблички на проблеми брали дітей для сліпих це, це дітей? Таблички є і так далі. А потім він виходить на наші вулиці. Яким чином він себе відчуває на цих вулицях, і яким чином ви його готуєте якраз от до такого життя? Ну, возвращаючись к тімі доставки дітей комфортності, проблему ми бачимо в этом. В какой части? Действительно, остановка на набережной маршрутных такси. Это в основном 85-й маршрут, который вот подвозит наших воспитанников, сотрудников, родителей. И потом по микрорайону им нужно еще какое-то время идти. Это бывают э, погодные сей, условия, да, вечернее, вечернее время суток. Конечно, есть определенное неудобство. Администрация написала ходатайство в полком. К сожалению, пришел ответ, что техническая возможность на данном этапе нет. Но мы так думаем, что мы не будем удовлетворены вот такими, не будем сидеть сложа руки с такой проблемой. Поэтому будем доказывать о том, что маршрут должен быть продлен. И если инвалид из Днепропетровска добился этого, я думаю, что мы общими ну, усилиями родительской детей, да, общественности думаете, что... Да, думается, что пойдут нам навстречу, это будет, конечно, в какой-то мере решена проблема, дай бог. Ну, а что касается, какими вы наши дети в мир, то поверьте, и педагогический коллектив, и совместная работа с родителями, э, стараемся, чтобы они как можно лучше были адаптированы со своей проблемой к той реалии, к той ситуации, которая их ожидает вот, за школьным порогом. Сейчас делают таким чином чтобы дети, которые имеют определенные вады или проблемы, чтобы они учились в общих классах. Чи можна ось э, таке робити стосовно тих диток, які навчаються в вашей школе? Ну, я считаю, что сейчас в Запорожье, э, ну не могу я сказать однозначно, но трудно мне представить такую школу, такой детский коллектив, куда бы можно было посадить тоже преступлений. Все школы притягуты да, до такого да, уровня. Да, потому что у нас и действительно и освещение у нас лупы для них принтер брали. Но вот в какой школе, при какой инклюзии может обучаться дети из блока слепых? Ну, Сергеев лично имеет в виду, что реабилитация как таковая, когда проходит, да, чтобы когда она закончилась, тогда ребенок уходил в школу. Они ну, в а... Речь идет о том, что если после реабилитационного периода, но ну, у нас курс обучения рассчитан на весь срок пребывания, он реабилитируется к 12 классу и уходит. И уже реабилитировавшись, конечно, в жизни ведет себя совсем по-иному, потому что, естественно, соответственно, а плюс к тому, что если он сейчас еще и будет иметь профессию, то э, если вот представьте себе, он закончил это учебное заведение, не имея профессионального направления и ушел. Он будет искать себя там, а тут он уже себя находит и выходит. У быть, уже он... есть да. стартовый потенциал. Может, да, стартовая может... площадка, с какой вы может... Да. Может, она не он будет потом работать свою... по этой профессии какое-то время, но толчок ему уже дан. И он уже захочет то ли развиваться, то ли углубляться в нее, то ли еще что-то то приобрести к себе. Новое, то ли а какие такие, знаете, выпускники, какими вы пишаетесь? Выпускники у нас, нашего учебного заведения, это нормальные, полноценные люди нашего общества. Это и депутатский корпус, это и ученые есть. В общем-то, несмотря на то, что у них есть определенные проблемы со зрением, они себя чувствуют очень комфортно в нашем обществе. Поэтому находят себя находят потому что мы считаем, что учебное заведение замечательно и старт в эту жизнь дает вот такой здоровый хороший как полноценным детям ни в коем мире мы не акцентируем внимание на то что вы инвалиды на то что у вас проблемы а стараемся вот чтобы они себя ощутили равноценными членами общества. Кстати, Сергей. Сергей, я хочу добавить, что мы ежегодно вот, в апреле, в марте месяце проводим так называемые трудовые недели отчетные. Это всегда это отчет наших кружков. Значит, это внеклассная работа вся. И там, кстати говоря, вот себя опробуют на людях уже, скажем так, на подиуме, и наши парикмахеры, и также будет и с ландшафтными дизайнами. То есть получается, что вот они каждый год Весной, перед окончанием учебного года, идет своеобразный отчет в этой работе, и они там уже показывают свои умения и навыки. Вы бы видели, как это проходит, на каком то уровне эмоциональном идет. Это, это просто праздник. Это бал, это бал чувств, это бал да. эмоций. Это бал, это, красоты. Это, это бал красоты, действительно. Дякую. Шановні глядачі, я хочу нагадати, що сьогодні з нами були у студії директор Запорізького навчального і реабілітаційного центру Орієнтир Тихомірова Ганна Володимирівна і директор центру професійної підготовки Ульянов Валерій Сергійович. Дякую за те, що ви сьогодні були з нами. На все добре. До побачення.